Ну вот, ребята, привет всем. Вкрутила новые лампочки, стало посветлей как бы. Да? Да. Хоть на улице и темнотище, сыро, туман, вообще фу-фу, мерзость. Ну, в принципе-то нет плохой погоды. Хорошо на улице, да. Тихо, ветра нет. Лизка, как всегда, на кровати. А я вот думаю, чем бы мне заняться? Есть одна мыслишка. Надо выбросить цветок этот, он у меня уже сдох. Что ему надо, не знаю. Ну ладно, не так важно. Есть мыслишка одна. Хочу вот немножко... Все равно темно, да? Или это мне так кажется? Камера, наверное, у меня такая. Телефон такой непотребный. Хочу декорировать немножко наш камин. Потому что там как-то вот дыра, так пусто. Еще не обкатан он у нас. Потому что дело в трубе. Еще не выведена труба на улицу, на крышу, только на чердак. Но это уже все будем заниматься весной. И вот эту трубу обложим кирпичом. Это для тех, кто не знает, кто только подписался. Вот, а я хочу набрать поленьев пойти, березовых, и красиво вот там их в топке выложить вот так. Пока. Все-таки Новый год идет, надо как бы чуть-чуть что-то такое вот празднично-загадочное сделать. Вот, ребята, сейчас где-то около 12. Вот такая темень на улице. Туман. После чего вот будет в доме светло. Где? Откуда ж там будет светло? А я иду за дровами. Сейчас наберем дровишек. Так, просто типа для декора. Гляньте, как темно. Вообще. Сейчас наберу березовых дров, поленьев. Это тут кошачья лёжка на мешках. Махламоны тут сидят. Ну, в общем, так, туман. Деревья мокрые. Вон капельки прям видно, висят. О. Курены. Курены. Эй, девчата мои гуляют тут. Девки, идите яйца несите. Давайте. Вот у них теперь места тут сколько. Этот участок земли мы прихватизировали. Туда прям до озера. Отсюда не видно. Вот они теперь тут гуляют. Им и порыться можно, погрестись, травку пощипать. О как! Кто не знает, скажу, это место под гараж у нас. Это все, что осталось после ремонта, мы сюда скидали. Еще скидаем с другой комнаты. А потом засыпем гравием и песком. И поставим гараж. Вот так вот. Во как! Что там, Лиза? Эй! Что ты там увидела? Но на улице, ну как, не скажу, что так уж прям тепло, но не холодно. Где-то, наверное, +2, может быть. Так, ладно, набираем красивых дров.
Что? А? Эй, черти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Набрала вот поленьев. Выбрала таких березовых, красивых. Ну да, надо же полазить по ним. Конечно. Идите на рыбалку. Там папа пошел на рыбалку. Там где-то Лешек пошел. Не может он без рыбалки. Дома мается. Нечем заняться ему. Говорю, полку прибей. Не, полка не интересна. На рыбалке интересней. Вот так. Мы с ним немножко поругались. Ну, не то чтобы поругались. Просто так возникло напряжение между нами. Так бывает у нас. Мы с ним не ругаемся вообще никогда. Ну, бывает, возникает напряжение, да. Из-за того, что мне надо сейчас вот будут ехать на Украину. А Лешику не хочется оставаться одному. Он меня достает этим. Ну, а я ему с пылу жару так вот ответила. Надо было жениться на москвичке. Она бы никуда не ездила. А его это заело, обиделся. Ну что ж. Да ничего, это не страшно. Пройдет. Ну а что, женился на хохлушке. Что теперь? Терпи. Хохлушки они такие. Вот это катки у меня стоят, бочки такие. Я здесь сажаю цветочки летом. Так красиво. Петунию сажаю. Петуния так цветет красиво в этих бочках. Вон там еще одна такая вот. Вон она. Вчера была у соседки. Посидели с ней, полялякали немножко. Кто там, Лиза? Никого. Тихо. Сегодня воскресенье. Тишина. По нашей улице и так редко кто ходит и ездит. А сегодня вообще тишина. Ну ладно. Не хотелось мне идти в дом. Хотелось немножко подышать воздухом. Прям воздух такой. Ой, не могу. Не могу надышаться. Правда, мерзко вот это вот, что туман. Но ничего. В воздухе такие прям капельки чувствуются. Ладно, пойдем в дом. Ну вот, набрала поленьев. Видите, такие красивые, березовые. Сейчас мы их устроим. Пообметала их там, потому что это 100% там где-то паучок какой-нибудь сидит. Фух. Здесь у нас живет один паучок. Вот он, не знаю, будет вам видно. Вот он. Вон там еще какую-то мошку поймал. Лешек сказал, не трогай. Пускай в камине хоть что-то живет. Ну, я, конечно, трону, он мне там не нужен. Ну что, вперед, будем работать. Ой, возьму у Лизки стульчик. Вот такой вот. Это мы ей ставим к этому кровати, чтобы ей легче было запрыгивать. Я немножко, девочки, подхудла. На 4 килограмма похудела. Вот. Садимся. И вперед.
Ем помалу, но часто. Ой, у меня прическа, может, сегодня не особо так. Ну, какая есть, вот такая вот. Так, это мы пока свечки уберем. Кушаю понемножку, но часто, как бы дробное питание. И вот стараюсь придерживаться системы 10-14. То есть в течение 10 часов ем, почти каждые 2 часа. Вот. И 14 часов с вечера до утра мой желудок отдыхает. Вот так. Ну что, как-то надо ставить. Так, эй ты, паучок тут. Где ты? Вот он. Да? Не. Да. Извини, дружище, но ты мне тут не нужен. Так, как-то вот так вот будем ставить. Ну-ка, стоять. О, только туда чуть-чуть, вот так вот. Так. Вот. Ой, это что-то длинное или... Не, нормально. Вот, сейчас вот так вот положим туда. Вот так. И нормально выложим. Так. Вот так вот. Все же, да, будет лучше. Как-то, как будто камин как бы готов к использованию. Только поджигай. Надо найти поджигателя. Так. Здесь у нас еще плитка не затерта. Порожка еще нет. Ну, был бы у меня Лешек такой вот рукастый, он бы все это давно сделал. Но... Ой, ладно, это больная тема. Есть у меня еще одна вещь. О, я вспомнила. Вот. Мы как-то в лесу набрали вот шишек. И мха набрали. Это я специально взяла для камина. Не видно, да? Вот. Сейчас. Вот стульчик есть. Так видно? Ва! Класс. Вот. И я вот набрала мох. И сейчас мы выложим туда еще шишек. Конечно, прикольно было бы какую-нибудь корзинку так вот поставить с шишками. Но нет у меня такой корзинки. Ну, ладно, накидаем туда. Да? Вон туда, в эти вот в дырочки. Опа. Идите. Будет красиво. Может, и сюда положим. Вот. Здорово. Надо ехать, девочки и мальчики, за елкой. Надо ехать за елкой. Не хочу елку, вернее, хочу сосну в этом году. Ну, не знаю, будет ли сосна, нет. Вот как получается. Красиво. Шишки. Сейчас мы туда накидаем. Шишек много, так что можно накидать. Мох положим. Будет то, что надо. Мох сюда. Вот он такой красивый. О. Или вот так вот сюда. Еще положим. Шишки, если таким беленьким чем-нибудь фрыть-фрыть, побрызгать, да, как будто снежок. Елочку еще надо. Надо наломать веток еловых или сосновых и положить.
О, как красиво будет. Еще один мошок. Мошок. Вот. А куда свечки поставить? Надо такие свечки купить. Длинные, тонкие. У меня есть вот такие, но они сюда, наверное... Хотя... Как-то... Декорист из меня, конечно. Ну, какой есть. Стараюсь, как могу. Вот. Сюда насыпем. Вот, и как раз освободится у меня эта миска, таз этот. А то мне его немножко не хватает. Ой, правда здорово получается. О, там будет красота для паучков. Я так думаю, что их там будет много. Они в шишках тут, наверное, ну ничего. Будем как-то бороться с проблемами по мере их поступления. Вон он тут уже лазит, вон там в миске. Засранец. Надо его выбросить. Ну, как ишь все. Чего не остались в лесу? Вот он лезет. Вон, лазит уже. Сейчас на улицу выброшу. Ну, не красота ли, а? Правда же лучше стало, чем было? Брысь отсюда. Брысь. И последняя шишка. Ага. О! Так, а вы сидите пока там. Там он иголки еще. Вон они лазят там, паучки. Сейчас вынесу на улицу. На улице тепло, еще спрячутся. Ну вот, какая-то загадка, да? Лучше, чем было. Сюда бы еще пару веток елок, но это же камин, не буду тыкать елки. Елки вот поставлю сюда. Вот этот сухой букет уже уберу, вынесу его. Те елки тоже уже некрасивые такие вот. А сюда свежих поставим елок на камин. Уберем эти игрушки. Вот так вот. Вот так вот, ребята. Вот как могу, себя развлекаю. А что делать? Просто сесть и сидеть. Да, в принципе, и сидеть-то некогда. Очень много времени отнимает YouTube. Очень много. Сейчас вот у меня подписчики увеличились, и ну просто я уже не в состоянии ответить всем, зайти в ответ на заходящих ко мне, тоже посмотреть и написать комментарий. Не могу просто. Уже глаза болят. Я почти весь день провожу у компьютера. Ну, не весь день, но полдня, вот с 12 где-то. Да не, весь день, наверное. С 12 до 12. Вот в течение 12 часов, блин, я сижу за компьютером. Просто физически уже не могу. Так что если кому, может, где-то не отвечу, может, кому-то сегодня не зайду, зайду завтра. Не обижайтесь. Просто не в состоянии. Потому что сейчас вот перед Новым годом и убраться надо, и вообще приготовиться. Ну, времени будет меньше. Так мне хорошо с вами сидеть вот так вот. Если бы еще каминчик горел, было бы вообще здорово посидеть и так поболтать. Скоро я настрою трансляции. Вот сейчас пока не могу. Я что-то в них, в этих трансляциях запуталась. Может, мне кто-то поможет как-то, хоть на расстоянии. Вот. Чтобы я могла с вами поговорить, пообщаться вот так вживую, ответить на ваши вопросы, что вас интересует, что
что-то рассказать, что-то объяснить. Ну, познакомиться с вами поближе. В общем, так. Ну вот, ребята, на этом все. Вот такой у нас сегодня получился влог. Ну, опять же, ни о чем. Так вот, о нашей жизни. Кому нравится, ставьте лайки, подписывайтесь. И будете все время с нами. Будете в курсе всех наших событий. Ну, может быть, и не всех, но большинства. Вот что получилось, ребята, хочу показать вам. Вот. Там внизу еще стоит пакет с затиркой. Надо его убрать куда-нибудь подальше. Не хочу убирать, потому что хочу затереть, чтобы Лешек занялся и затерел. Доделал плитку, затер. Вот. Вот и хочу показать, что получилось. Видите? Такой вот декорчик. Мне нравится. Лучше стало, чем пусто, правда? Вот. К Новому году. Да, еще, девочки, кто вместе со мной готовит закваску? Я сегодня не буду снимать, что я с ней делаю. Вы уже знаете, надо добавить 3 ложки муки и долить водички тепленькой. Напоминаю вам, не забудьте сделать эту процедуру. Вот так. А, и еще поступил мне вчера вопрос. Это что, каждый раз делать такую закваску? Нет, не каждый раз. Это делаете один раз закваску, и она у вас будет навсегда. Вы ее поставили в холодильник, вот, взяли какую-то часть закваски, спекли хлебушек, вот, а от теста отщипнули кусочек и положили туда в закваску. И вот она будет постоянно, вы будете вот так, оборот будет идти. И она у вас будет работать. Будет работать даже когда высохнет. Вот. Чтобы вы все знали. Ну вот, а на этом все. Пока. Девчонки, мальчишки. Я вас всех люблю. Помните об этом. Ставьте лайки. Покажите мне свою любовь. Что не ясно, пишите в комментариях. Спрашивайте, на все отвечу. Постараюсь всем ответить. Пока!